Всем привет, дорогие друзья, с вами Крок 1903 и буду проходить метель, продолжать. Я узнал, что, что когда я играл в наушниках, то не было слышно звука, поэтому вот слушайте историю. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов, и вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Да, вот и вся история. Так. Ну. Нужно выбираться отсюда. Действительно, согласен. Я очень много комбинаций перепробовал на фоне, и в итоге осталась только одна. Это 6, 1, 7, 5. 6, 1, 7, 5. Так. Ищем молоток. Твою же мать. Так. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. Давай. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Не заметит, я все закрыл. Я все закрыл. Давай. Смотри, как страшно. Ага, да. Да. Что-то здесь не так. И что же? Что же не так? Видимо, показалось. Вот именно, иди отсюда. Хопа. Так. Смотрим. Получается, что пароль. Так, получается, что пароль 6, 1, 7, 5. 6, 1, 7, 5. 6, 1, 7, 5. Да ладно! Не говори, что мне придется подбегать, жрать, чтобы дверь закрылась. О май гад. Пусто. Рукоятка. Я думал, что только до конца прохожу. Лом. Вот это да. Кислота. Кислота? Так, крышки унитаза привинчены на винты. Так, мне нужна отвертка. Давайте на всякий случай будем закрывать дверь. Все как? Вспомнил. Так, отвертка. Лом для крышки нет? Угу. Вспомнил для чего. Дальше. Так, потом нам нужна сейчас еще и железная балка. Я понятия не имею, откуда ее можно взять. Потому что здесь я перепробовал все. Может отпилить от чего-нибудь. Хотя да, давайте пойдем в туалет.
и чекнем. Мало ли. Может быть, что-то найдем. Но у меня, по крайней мере, был лом. От чего же можно что-либо отпилить? Так. Но понятия не имею. Все. После дикого спидрана сразу же затупили. Крышку унитаза принчены на винты. Понимаю. Все так делают. Жизненно. Часть кирки Б. Может, я что-то в шкафах упустил, может, я что-то в углу упустил. Но ничего, все равно буду пересматривать эти шкафы. Так. Да, предыдущий геймплей я записывал в наушниках. О. Это оно? Или мне кажется? Видимо, показалось, да? А, это стена неровная. Допустим. Так. Подождите. Цепочка. В смысле цепочка? А так можно? Так. Никак нельзя, да? Ладно. Зачем мне гаечный ключ? Это раз, а два... Чё, реально? О нет, подожди. Вернись. Сейчас же он придет и мне дает лещей. Вот имба, все, мне конец. Сейчас вернется и дает мне лещей. Понятия не имею, куда это. Так. Ага. Ладно. Закроем дверь. Выключим, потому что мне кажется, мы сейчас нашумим. Слишком долго мы не шумим. И будем сейчас размышлять, куда же мне это деть. Это вообще никак с этим нельзя взаимодействовать. Ага. Получается, что мне нужно сейчас еще и еще что-нибудь найти. Например, отпилить. Я все никак не отстану от этой пилы, потому что я еще ее ни для чего не применял. Это означает только одно, что она явно для чего-то должна подходить. А если я вызову лифт? Скорее всего, просто он придет сагриться на меня. Угу. Что это? 14 декабря 2023. Все, начинается. Где мне? Чего мне? А маньяк ведь даже не подозревает, что я тут бегаю. Стул нужен? Стул не нужен. Блин, можно было бы от него закрыться. Представьте, в кооперативе рубиться. Берете, а друг закрывает, специально шумит. Подождите. Нашел. Но если я сейчас прям пройду... Не шуми! Так. Ага. Все. Эксплуата... Можно и обратно пододвинуть. Верно? Нет? Ну, мало ли маньяк. Скажет, эта дверь не... Эта тумбочка не могла сама отодвинуться. А я ему скажу, что могла. Жалко, на вину не на кого свалить. Можно было бы, а то. Так. Может быть, здесь? Палку. Короче, мне надо где-то найти... Твою же мать. Нифига! Дверь закрыть. Хоп. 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 Я знаю, что я там не убрался. Сейчас, скорее всего, он на меня загрется дико. Но главное, что он ничего не сделает, только загрется. Это хорошо. Ну, да, ну побьет меня. Да. Сейчас пойдет туда, смотри.
Да что ты говоришь? Чё, реально? Вы что, серьезно сейчас? Мне эта бочка не нравится. Я от нее должен избавиться. Так, где можно мне подкрутить чего-нибудь? Что-нибудь у кого-нибудь отвинтить. Что-нибудь отвинтить. И тихонечко украсть. Так, смотрим. Что же можно отвинтить? Что? А, точно. А, стекла уже нет, оно сквозинка. Ха-ха-ха-ха-ха. Какая красота. Пошли выбираться. Сейчас 100% будет очень шумно, поэтому... Там человек был. Или мне показалось? Скорее... Да блин. Давай. И ну если это прям сейчас пройду, то я видео закончу. У меня FPS хромает. FPS хромает. Ну ты же не пойдешь туда, верно, ты же все не забрикадируешь, потому что... Это ты что несешь? У меня пила есть. Это что? Он мне прям поднес специально. Подойди еще раз, и я тебя отпилю. Ногу, а вы что подумали? Конечно, в этой комнате ничего не изменилось. Зырить он взял и тупо принес вот сюда вот так спокойно кусачки. Действительно, прям взял и спокойно принес. Так, сперва надо посмотреть, что там будет. Ага. Видимо, как раз вот и та самая чувиха. На что мне кусачки? Ну, я слил кислоту. И... Дверной засов! Я понял, я знаю уже, что делать надо. Смотрите. Берем. Ну, действительно. Его, конечно же, нет. Потому что я понятия не имею. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Быстрее. А, и сбежал уже? Серьезно? Что так быстро? Давай, давай, быстрее. Согласен. У меня 7 секунд осталось. Ага, сейчас прям так взял и открыл. Прям побежал, открыл дверь. Действительно, деловой какой. Он долбится. Будет сейчас стрёмно очень, если он выскочит. Распилю тебя, тварь. Прям будет очень стрёмно, если сейчас выскочит. Меня это прям напрягает сейчас. Да. У меня к нему большие вопросы. Почему бы ему не отключить питание? Все, убегаем. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. А, все? Серьезно? А, так этот бета я скачал, серьезно. Я не знаю, где скачать полную версию, но вот.
заспидранили. Всем большое спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока-пока.